А вы правильно произносите английские слова? Сейчас мы это проверим. Как вы произнесете вот это слово с очень известной песни? А вот это. Есть ли разница в произношении? Давайте разбираться. Да, разница в произношении есть. Эти слова мы произносим по-разному, поэтому не нужно их путать. Как правильно произнести? Первое слово мы произносим как caffeine. Caffeine. К, а, ф, ing. Caffeine. Caffeine. А вот второе слово мы произносим как caffeine. Caffeine. К, Широко открываем рот, губы овалом. Ф, ing. Caffeine. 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 Если вам понравился урок, ставьте лайк и не забудьте подписаться на мой